В одном маленьком городе жил маленький мальчик. Он мечтал о том, что будет большим боссом, и хотел чертить карты. Маленький мальчик вырос и стал большим боссом. Карты он чертить не стал. В его жизни появились чертежи других форматов, и стройка закипела. В 30 лет ты строишь не только лучшие квартиры в Санкт-Петербурге, ты строишь свою жизнь по кирпичикам. А мы с тобой рядом. С днем рождения, наш лучший человек. Мы тебя очень любим. Два, три. Саша, Шурик, Александр, всех строителей начальник, бригадиров командир. Если топнешь ты ногою, позовешь своих солдат на ремонт целой толпою, все жамшуты прилетят. И залают, и завоют, и ногами застучат. Строим, строим, супер быстро, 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 быстро. Инструменты затрещали. Строим, строим, супер быстро, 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 быстро. Будет, будет в один миг, дом построен и обшит. Будет счастлив твой заказчик, будет счастлива семья. Саша, Шурик, Александр, всех строителей начальник, лучший в мире командир. Вот. И лучший друг, и мы тебя поздравляем, любим, обнимаем. При встрече обнимем, поцелуем, за ушки подергаем. Желаю, чтобы каждый твой день, как кирпичик за кирпичиком, складывался в твою невероятную, насыщенную, прекрасную жизнь. Пусть кирпичиками счастья ты построишь большой дом. Крышу не снесут ни Настя, много смеха будет в ней. Желаем тебе крепкого здоровья, как твоя красная красивая стена в твоей квартире. Нет, это мой подарок. Саш, с днем рождения от всей нашей семьи. Пупс тоже поздравляет тебя, стесняется. Скажешь, Саша, поздравляем с днем рождения? Нет. Стесняется, но он, собственно, с нами. С днем рождения, дорогой. Крепкого фундамента в виде любящей семьи и друзей. От всей души поздравляем тебя с днем рождения. Желаем нескончаемых потока денег и новых заказов. Крепись, и ты пробьешься. Санек, с принцессой тебе повезло. Пол царства у тебя есть. Я тебе желаю всегда на долгую-долгую жизнь выполнять любые царские задачи, чтобы все сбывалось. Безупречные репутации, как стены под покраску. Чтобы зарплата была многоэтажной. А здоровье крепким, как застывший цемент. С каждым днем кирпичик за кирпичиком строится твое счастье. С днем рождения! Бетонного здоровья, железных нервов, поменьше людей из фановых труб. Саш, привет! Поздравляем тебя от нашей семьи с днем рождения. Желаем тебе счастья и чтобы твое здоровье было крепче бетона. Целуем! Привет, Саша! Снимай это видео на бегу. Но все равно поздравляю тебя с днем рождения и желаю тебе всего самого хорошего. Конечно же, здоровья. Это как-то хочется в первую очередь, потому что дальше идет, наверное, самое важное, самое базовое, что вообще может быть в жизни, это любовь. Знаешь, Саш, любовь к себе очень важная. Любовь к твоим близким, любовь к своему делу, любовь к жизни как таковой, любовь к игре, любовь к ошибкам. Потому что, ну, они бывают, что поделать, опыт – это вещь такая. Поэтому, знаешь, я тебе желаю легкости. И именно этой, так, наверное, желаемой каждому из нас любви. Обнимаю тебя, с днем рождения! Тебе крепкого-крепкого фундамента, и не только в стройке, но и в твоей семье. Всех благ, целую, обнимаю! Санечка, с днем рождения! Помни, очень важно не срать кирпичами. Саша, с днем рождения! Какой ты крутой! Все этапы строительства
офигенные. Желаем тебе нерушимого фундамента жизни, железобетонного здоровья и крепкого, как монолит, семейного счастья. С днем рождения. Ура! Тебя! Ура! Чтобы в жизни было все гладко, ровно и не пыльно. Саша, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю, чтобы отношения в твоей семье были такими же крепкими, как каменная стена, а здоровье было крепче бетона. С днем рождения тебе. Желаем тебе оставаться таким же мужественным, крепким, крепким, как бетон. Чтобы ты оставался всегда таким же классным мужиком. Твоя семья будет за тобой, как за каменной стеной. Всех тебе благ. Обнимаем.